1986 году, 26 апреля в час 23 ночи взорвалась атомная электростанция в Чернобыле. Взрыв был сильный. И от этого взрыва пострадало 10-20 тысяч человек. Этот взрыв задел Европу, ну и, собственно, Украину. И после этого в Чернобыле появились странные непонятные аномалии. И те, кто выживали после этих аномалий, тогда сразу же рассказывали это всем другим. То, что в Чернобыле есть артефакты, которые тяжело довольно найти. Надо постараться, чтобы их найти. И так завелись сталкеры. Chicken